Решил побрызгать антисапой. Там один участочек. Раннеспелую картошку посадил еще в марте, в конце марта. И вот там сейчас дофига вылезло всякой фигни. В общем, что я сделал? Утром налил бидон. У нас сегодня на улице плюс 20-25, где-то так. За день он отстоялся. Сейчас я уже 10 литров. В общем, вот этой вот гадости надо 10 литров заливать. На 10 литров вот такой вот пакет. Сосед в прошлом году сыпал. Ну вот видим. В прошлом году сыпал. В общем, вроде бы так ничего было. Тут какие-то гранулы, какая-то фигня. Вот такая вот. Ну, сейчас я не сюда буду насыпать, а вот сюда. Там уже в этом бидоне есть. Этот бидон был полный. Я в опрыскиватель уже все налил, половину этого бидона. Ну, сейчас еще полностью залью. И посмотрим, что оно получится. Вы посмотрите, там какой бурьян на огороде вырос за месяц. И будем смотреть, поможет оно это все или нет. Так, сейчас мешалку какую-то возьму. Вообще у меня есть еще один такой баллон, ну, опрыскиватель. Только единственное, что этот простой механический, а у меня есть аккумуляторный. Аккумуляторный я не использую для такой отравы. Я его только использую, когда там помидоры опрыскиваю или этот, как его, или картошку. А вот именно чтобы траву, вот, я вот этот использую. Лучше два иметь. Дело в том, что траву, когда брызгаете, ну это редко получается, бывает. То есть, ну вы там небольшой участок делаете, ну, понад домом или еще где-то. А когда этот, и нафиг, вот так, помешаю сейчас. И пусть минут 5 отстоится, наверное. О. Потом долью полностью вот эту вот воду. Тут как раз 10 литров. И размешаю. А бидон это 12-литровый, кстати. Вот. А аккумуляторный, он хорош. Его надолго хватает. А это так, понад фундаментом пройтись, понад этим, понад сарайчиками, чтобы трава не росла. Ну, лучше использовать другой. Так, ну что, развел я все, размешал отраву эту, антисапу. И теперь смотрим, что у нас здесь с огородом. Ну, это, так скажу, ну, немного, где-то полсотки, может, чуть больше. Здесь раннеспелая картошка посажена. Вот. И видим вот такую вот фигню. Она у нас уже зеленью покрылась. Не из-за того, что картошка, а из-за того, что вот такой вот бурьян какой-то. Он и в прошлом году, но в этом году он что-то слишком рано полез как-то. И я его хочу так сделать, чтобы он с корнями у нас ушел. Вообще это антисапа, она еще и по помидорам можно идти. Видим, вот это вот поле чистое. Потому что я его только неделю назад, может чуть меньше, дня 3 или 4 назад перекопал. Не, наверное, неделю. А вот это поле копалось где-то в марте, в конце марта месяца. И тут картошка сажалась тоже в конце марта месяца. Ну что, сейчас попрыскаем, а потом будем смотреть, что у нас получится в итоге. Пропадет эта трава, этот бурьян или нет. И вообще картошка вылезет потом или нет. Есть. Ну, в общем, сейчас заодно и расход проверим. Какой расход этой гадости. Ну, я так прохожу просто, чтобы земля типа потемнела. И все. Оно по-любому попадает. Сейчас небольшой ветерец идет. Так, тут я прошел.
Ну, расход такой, как на картошку, в принципе. Вот интересно, вот этот бурьян исчезнет или нет? Вообще в аннотации написано дофига всякой фигни он убирает. Все. Все, сейчас я дойду уже до последнего. Да не, я там уже пойду сам. А потом дня через 3, через 4 посмотрим, когда она засохнет. Но если через неделю результата не будет, значит все это фигня. Ну все, Вась, выключай. Закончил я брызгать. В общем, реальный расход. Это и антисапы. Примерно, ну, здесь чуть больше, чем полсотки у меня вот на этот участок ушло. Ну, вот такой вот 12-литровый бидон. Ну, там было 10 литров. В общем, один пакет где-то 0,6-0,7 сотки. Ну, я не знаю, я вроде бы так сильно и не заливал, но в то же время и не слабо. Средненько так прошелся. Ну что, теперь дождемся. Наверное, недельку-две посмотрим. Если что-то результат будет раньше, значит раньше включусь. Так, ребята, сегодня 9 мая. Ну вот смотрим результат по нашей антисапе. Ну, видим, за 4 дня вылезла у нас картошка уже так основательно, практически везде полезла. Ну, первое, вот такой бурьян. Да, он пожелтел. Если телефон передаст это все. Теперь вот такая вот трава. Ну, не сильно пожелтела, но что-то тоже вроде бы гибнет. Но, во всяком случае, вот эти вот колючки, явно они уже отходят. Смотрим на картошку. Ну, она у нас была подмерзшая. Там есть видео по этому поводу. Но вроде бы живая. Не желтая, ничего. Вроде бы нормально пошла. Зелененькая везде. Свеженькая. Так. И теперь вот по вот этим вот цветочкам, самым главным, которые повылазили. Ну, смотрим. Листки такие уже хреновенькие. Ну, то есть работает. Работает и работает хорошо. Так, где-то я тут такой участок брызгал. А, вот он. Вот здесь брызгал. Ну, тоже вроде бы так пожелтело. Вот, видим, пожелтел. Такой тоже типа колючки. А вот это вот трава, именно трава. Что-то на нее не сильно это все влияет. Ну, в принципе, имеет право на жизнь. Да, я вчера полил полностью картошку, поливал этот огород полностью. Поэтому тут, в принципе, после того, как побрызгал, но она вчера еще вот это вот все начало желтеть. 3 дня стояла четко, а вот вчера начала желтеть. И вчера я уже полил картошку эту, она, видим, немножко повылазила. Ну, в общем, имеет право на жизнь. Можно пользоваться. Ну, если кто-то не любитель, допустим, этого всего, ну, я имею в виду отравы, то тут смотрите уже сами. Ну, я так подумал, это не руками прорывать, вроде бы сверху. Ну, картошки видно, что это не повредило. Картошка нормальная, зеленая, не вялая. На этом все. Всем пока.